Наверное, нельзя обобщать всех, но вот приведу конкретные примеры. Недавно наша одна из групп боевых, которые воюют с первых дней, для определенных задач их отправили на месяц в Германию, доучиться после того, как они участвовали в войне больше двух лет во всех, всех, всех самых местах. И вот они вернулись, и мы вчера с ними встретились. Вот. И по сути дела то, что мы видели, когда западные инструкторы приезжали к нам, когда нас выводили, это на ротации нельзя назвать, но до, до комплектования где-то недалеко от фронта, и там приезжали разные инструкторы. И вот они говорят, например, Немцы, если бы участвовали в такой войне, как у нас, именно немцы, они бы, наверное, все сдались. Потому что то, что они рассказывают, рассказывают по книжкам, которые были написаны много лет назад. И когда, говорит, они нам рассказывают по книжкам, а мы говорим, не, ребята, так это не работает. И начинаем им показывать, как у нас работает, то они удивляются тому, что как бы, нас никто особо там не обучал, но вот каждый доходил, к сожалению, своим опытом. Опыт тяжелый у разных групп был всегда. Вот. Допустим, литовцы очень хороши в минном деле. Действительно хороши. Я не знаю, как они, как штурмовики, как э, еще кто-то. Но вот они очень хороши в минном деле обучают, когда, допустим, группа выходит в автономку. Естественно, должны быть такие так называемые условно там штурмовик сапер. Это который может и увидеть, где на местности могут заминировано быть, mm. разминировать, как разминировать, или обозначить мимо пройти, или заминировать правильно свой отход mm. и так далее. И тому подобное. То есть, вот литовцы в этом молодцы. Американцы достаточно хороши в штурмовых действиях, особенно на э, населенный пункт. Мы моделировали несколько историй здесь, когда были приезжали американцы. Э, заброшенные дома, да, у них тактика немножко отличается от нашей, и мы очень часто с ними спорили и доказывали, вот они правильно все делают с их стороны, но мы доказывали, что вот да. Так как вы делаете это хорошо, но при этом может возникнуть угроза здесь, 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 которую вы просто можете не ожидать. И вы рассказывали о том, как мы это делали. И они тогда задумывались и в итоге соглашались. Когда на одном из учений надо было взять в Турмом дом, в котором стоит огневая точка пулеметная, вокруг стоят э, автоматчики натовские, заминированный подход к дому, э, лесополоса, они нас ждут, когда мы подойдем. Но мы парни простые, нам несколько километров не лень пройти, мы просто-напросто их обошли по лесу, мы никак не шли в близко, вот, обошли к ним в тыл, э, это было учение, поэтому трени... мы использовали телефоны, написали пацанам, что мы уже в тылу, Откройте огонь, чтобы они проявились. И когда наши открыли огонь, открыли натовцы, то просто-напросто наша группа уже их всех условно положила в том состоянии. Они были очень удивлены, как мы оказались у них в Тылу. То есть по учебникам, по их по каким-то, мы должны были идти какими-то тропками, которые были заминированы. Мы должны были отсюда подойти. Какая-то группа должна быть ударная, которая навести, да, взять на себя удар и так далее. Мы просто-напросто. Uh, был такой случай, чтобы вы понимали, uh, когда были бои за Херсон, uh, наши ребята противотанковым оружием сбили самолетик. Это свидетельствовал Камбрик 57-й бригады об этом и так далее. И когда приехали американцы, которым начали это рассказывать, они говорят: так это же невозможно, не ну это, его, это, да. это не, такого не может быть. И мы стоим, и мы говорим: вы понимаете, у нас есть две проблемы. Первая, мы не считаем инструкцию, и вторая никто не знает английского языка. Поэтому, если самолетики летают, пацаны пытаются хотить по нем из всего, что только может быть. И вот так просто совпало. Один случай из миллиона. Это совпало, это действительно было подтверждено. Об этом писали тогда э -э перед освобождением Херсона, по сути дела, все каналы миллионники. Свидетельство было Камбрига 57-й бригады и так далее. То есть мы, иногда, мы воюем, ну, грубо говоря, мы пытаемся использовать все, что есть, и из ничего сделать конфетку какую-то в том числе используя различные тактические мысли, как это правильно все сделать, чтобы было меньше потерь. Вот видите, наступная информация, у меня как минимум два запитания до вас будет. А то, чи Украину треба брати в НАТО, а да, хит мой...